Приветствую всех. Поставим проставочки назад. Тут ничего не надо, ни пружины снимать, ничего. Все ставится на месте. Надо поснимать только колеса. Вот она, наша задняя пружина. Стоечка. Тут такая уже не очень. Так. Стоечка не совсем у нас тут очень. Что у нас тут? Тут вроде верхушка, все вроде живое. Так, по существу. Нужно, во-первых, для начала протереть пружину, чтобы она у нас не скрипела. То есть зазор тут витков большой. В принципе, всего достаточно. Сейчас протираем ее для начала. Протер. Теперь готовим мыло и мыльный раствор. У меня это вот так. Кусочек мыла, кисточка. Сейчас капну сюда водички. И возьму проставки. Вот она проставочка, помним. Большое, так сказать, отверстие это низ, маленькое это верх, то есть ставится она вот так. Теперь намыливаем и хорошо промыливаем вверх и промыливаем паз снизу. Вот, верх-низ промылен. Все, теперь берем одну сторону и заводим вот где-то примерно посередине ее. Вот так вот одну часть завели и постепенно вкручиваем как бы по часовой. Ну, по часовой против, кому как удобно. И заводим ее туда полностью в пружину. Можно вот здесь немножко чем-то толстой отверткой, не острой, чуть-чуть помочь. Как бы направить. Все, сейчас я ее вопхну. То есть, если ее мылом не смазать, то установка ее будет крайне усложнена. Так, поехали. Вот, можете еще пружину немного мазать мыльцем, чтобы она легче шла. Еще 2 секции осталось туда вправить и поднять ее где-то ближе к верху. Так, первая проставка стоит. Ее подвигаем максимально кверху. Замок желательно в центр, в сторону кузова. Теперь поставить такое же вниз. Вот, как вот показывает практика, на седанах пружина витков, ну, витки ближе друг к другу. На универсалах витки более шире, там вообще элементарно вставляются эти проставки, как 2×2. Тут чуть-чуть посложнее. Тут как бы межвитковая маленькая, но проставка становится хорошо, великолепно, все красиво. Все таким же макаром мылим пружину, мылим проставку и запихиваем ее дальше. И она будет смотреть у нас к низу. Так, вот проставку я намазал и также помазал пружину. И начинаем ее запихивать. Вот и все. 2 проставки поставлены. Одна сверху, другая снизу. Замки внутрь. Так, с одной стороны разобрались. Теперь переходим на вторую. Все то же самое. Да, если есть силикон или плак, то неплохо было бы побрызгать наши резиночки. Вот у меня вот такой плак. Это как бы полироль для торпеды, но он на основе силикона. То есть можно ее чуть размягчить. Протираем это все дело. Вот, протерли. Берем наш плак и проливаем нашу и пружинку, и резинку, чтобы избавиться от скрипучести. Можно также пролить резинку там, где опора. Годится. Все. Теперь с этой стороной покончено. Все то же самое делаем на другую сторону. Да, и как мы видим, зазор до пыльника у нас где-то сантиметр, даже чуть больше. То есть там эта резинка никак туда не достанет и пыльник нам не сорвет. Я уже проверено на своей машине, посматривал. Все четко. Годится. Вот, вторая сторона тоже готова. Все силикончиком пролито. Тут получается, если поднять выше, то, во-первых, пружина зайдет в опор. Ой, не пружина, проставка. И замок получается понаружи. Не совсем хорошо. Поэтому я ее поставил чуть-чуть ниже. Но в общем, вот, виток у нас есть свободный по центру для работы проставок. Все годится. Как она поднялась. Вот она уже постояла. Стоялась. Вот мы с хозяином писали 68 сантиметров. У нас была по центру арки. Меряем. Опять так же точно. И что мы видим?
Вот. Видим мы где-то 69 с половинкой, чуть даже больше. То есть те же самые нужны нам 1,5 сантиметра. И морда также чутка поднялась. И морда поднялась. Ну и морда где-то получается сантиметр поднялась. От того, что у нас было. Вот как-то так.